Вітаю всіх шануваників телеканалу «Скіфія». З вами я, Лідія Григорєва. І сьогодні ми з вами зустрічаємось в телепрограмі тема для обговорення. І сьогодні в телепрограмі будемо говорити лише про найактуальніші теми нашого суспільства. Залишайтесь з нами з телеканалом Скіфя. Сучасне суспільство потребує високосвічених спеціалістів. Тому ланка, дитячий садок, школа, ліцей або вищий навчальний заклад повинна давати повноцінні знання і вміння, аби молода людина реалізувалась в сучасному світі. В українському суспільстві йдуть реформи. Цей процес торкнувся і світянської галузі, і вищої школи. і більше, більше мені подобається робота міністерства образування. Навіть починаючи з нуля з прийомних комісій, вже навели порядок в елітронки. Теперь можно документы смело принимать по от абитуриентов. Если по запросам просто на ладу были определенные сбои, то теперь четко не принимает любую от нас информацию. В общем-то, навели порядок с единой системой. Теперь уже нельзя ну, уйти от мертвых душ принимать. Все настолько прозрачно, настолько видно, что никаких, так говорится, химии в этом плане нет. Все прекрасно, все хорошо. конечно, я не хочу сказать, что благодаря этому, но мы в этом году набрали студентов больше, чем в том году. Это приятно. Георгий Севрюков, член Новокаховского университета Университета Украины, вважає, что сегодняшняя система освіти ЗНО дает шанс реализоваться здібному выпускнику школы. Продолжаем материально помогать тем студентам, которые имеют Высокие баллы при поступлении, 700 и выше и так далее. Все они учатся и бесплатно, и мы им помогаем тут и литературой, и отправляем их на всевозможные студенческие конференции и тому подобное. Но Каховском гуманитарном институте университета Украины, Украина учатся детей с особливыми потребами. Для этого созданы все условия. Если взять колясочный, то везде у нас во всей системе университета Украины есть памперсы. Все они занимаются на первом этаже, хотя лифты для этого тоже есть. Любой студент может подняться на любой этаж своей коляски и так далее. У нас и много учатся глухонемых детей. Мы имеем судопереводчиков. У нас созданы специальные аудитории для слабовидящих студентов. Так что в этом плане у много работы. Кстати, я дала вам сказать, что... В целом университете Украины этому вопросу является и большое внимание со стороны руководства. Кроме того, мы подключили корейцев, они поставили очень много специальной техники, специальные есть их компьютерные программы. Только в этом году по этому вопросу мы принимали посла Японии. Был у нас представитель американской благотворительной организации. Заключается договора, Поступає опять же нова техніка, поэтому наші студенти виходять хорошими спеціалістами. Георгій Севріков не приховує, що людині з особливими потребами складно реалізуватись і знайти себе в сучасному світі, і підкреслює, що серед них чимало талановитих і здібних. Сьогодні інваліди в не за що в нашому державі. категория населення ім надаємо своїх. и адвокатов, которые могут через себя понимать эту боль, эту социальную незащищенность и так далее. И лучше юриста-инвалида, конечно, нет. Это экономисты, это много среди них талантных программистов, компьютерщиков. Так что в этом плане много профессий, которые им очень и очень подходят и нравятся. В 2013 году сделано чимало для усовершенствования начального процесса в Новокаховском гуманитарном институте. Постоянно в закладе инвестируются деньги за и материально-техническую базу. Теперь студенты сидят в креслах. Во многих лекториях нет традиционных столов или парт, как их раньше называли. Теперь они все сидят за круглыми столами. И то есть теперь сегодня невозможно спрятаться за спиной у кого-то и сидеть себе рисовать там каких-то. Человек это зачитал, если поднимутся, то тебя подниму, не готов, и выпасть с учебного процесса. Теперь он постоянно, все студенты на виду, все, особенно семинар занятий, всех поднимают, не знаю Это вопрос ответишь на второй. Повторюсь, согласен ты с тем, что только что говорила твоя коллега. То есть это резко подняло на более высокий качественный уровень проведения и семинарских занятий, и лекций. Мы перешли на видео лекции. Чем мне запомнился и понравился 2013 год, мы, во-первых, мы изменили лицо нашего института. Мы поменяли фасад. У нас был неплохой, но в этом году мы сделали капитальную реконструкцию фасада. И теперь эта поправа считается одним из самых красивых зданий в городе Новая Хохолка. Новокаховський професійний електротехнічний ліцей багато років готує спеціалістів на виробництва Херсонщини, докладаючи до цього чимало зусиль, поєднуючи навчальну роботу з іхуною. Ліцеїсти активні учасники міських і регіональних заходів. Серед них і Масляна, і міжнародний туристичний форум, і день міста, і міжнародний інвестиційний форум, та інші. Сьогодні час підбивати підсумки і в навчальній роботі. В этом году у нас очень насыщенное полугодие получилось. Значит, мы принимали участие в конкурсах. Очень серьезный первый конкурс – это конкурс кабинетов математики и выкладача, конкурса методичного обеспечения кабинета. И второй конкурс по электромонтажной мастерской. По нашей профессии, так как мы электротехнический лицей, готовим электриков. Серьезно очень готовились кафедры, очень серьезно готовилась преподаватель математики Дмитриенко Елена Борисовна. Подготовка не прошла как бы даром и зря. Мы заняли третье место и в конкурсе кабинета в математики в области и в электромонтажной мастерской. Хотелось бы, конечно, первые места, но я думаю, у нас это еще впереди. По результатам конкурса общежитий мы, как всегда, по материально-техническому обеспечению и по условиям проживания занимаем первое место в области. Вы сегодня убедитесь сами, посмотрите наши комнаты, нашу игротеку и библиотека. И очень горды тем, что в этом году мы подключили еще один компьютерный класс приобрели и полностью подключен к локальной мереже интернета здесь в кабинете в математике. И общежитие у нас полностью подключено к интернету, все комнаты, ребята имеют доступ такой. И, конечно же, в первую очередь еще хотим похвастать, может быть, тем, что у нас в общежитии практически все стоят евроокна. И не только уже в общежитии, здесь и кабинеты. Мы уже тоже устанавливаем евроокна, потому что лицей с давними традициями. Уже мы, возраст наш уже такой позволяет все-таки нам поменять эти окна на более комфортабельные, на разберегающие. Топится у нас отлично, мы подключены к сети не было никаких перебоев. Вот, детям комфортно, уютно, вода горячая постоянно в общежитии. И, конечно же, хочется еще сказать, что совсем недавно прошел конкурс, и в этом году мы тоже горды тем, что мы конкурс выиграли официанты-бармены. Хоть это наша не ведущая специальность, Варганова Лилия Дмитриевна заняла первое место в области. Мы буквально на днях провели конкурс свой официантов-барменов. Поразили девочки первый-второй курс, и мальчики у нас учатся на официантов-барменов. Поразили свои действительно действительно точностью всевозможных операций, правильностью технологического процесса. Коллектив закладу постоянно в пошуку. Работаем сейчас над открытием новых профессий агента по туризму и организатора кемпингов и отдыха. На сегодняшний день, я думаю, область в этом заинтересована. И мы вот в сфере услуг такую новую специальность еще, хотим открыть. Она у нас была, но набора не было в те годы. А сейчас мы хотим открыть на базе 9 классов, чтобы больше было у нас девочек, потому что всех интересуют девочки наших мальчиков. Какое мероприятие, девчат очень мало. С каждым роком удосконалится навчальный процесс, втилюется новидней технологии. В первую очередь мы добавляем компьютеры. Компьютеры устанавливаем везде и по мастерским сейчас. Интерактивные методы обучения у нас практически по всем мастерским разрабатываются электронные посебники. И они дают возможность и выкладачам, и, и учащимся уже над ними работать. Вот электронные учебники я привезла с Киева, когда была на курсах повышения для математики. Это геометрия, это алгебра. В каждой аудитории у нас висит большой сенсорный телевизор. В каждой аудитории у выкладача есть персональный свой компьютер. Он диск. Значит, по любой теме подключается компьютер, выводится на экран, и ребята могут уже не просто слышать речь преподавателя, а и видеть на экране то, что он хочет до них донести. А пишаются в закладе и готовят до майбутней профессии рихтовальники. Рихтовщики, кузововые электрогазосварщики. Да, там у нас на базе 11 классов 60 учащихся. Мы набрали две группы, и очень хорошо оформлено у нас и насыщена всем необходимым, согласно стандартам, мастерская. Мы с вами своими силами сделали стенд для рихтовки кузовов. Ребята учатся, и вот буквально был тоже конкурс недавно, в этом уже полугодии проходил рихтовщиков среди первого и второго курса, показали хорошее знание. Мальчишки им очень нравятся, они горды, наверное, тем, что как вот из-под их рук уже битый какой-то кузов или крыло восстанавливается и сияет красотой, и все это, ну, это профессия на рынке, труд. труда очень востребованы, к нам дети идут с удовольствием. І ми ними гордимся. Звісно, є й проблема, не приховує керівник ліцею, знайти і втримати гарного майстра, який повинен донести вміння і навички професії до ліцеїста. З майстерами проблема в тому, що дуже низькі зарплати, але сподіваємося, знову на те, що буде. новый закон по теху, возможно, там будут какие-то изменения. И сейчас очень бы хотелось, конечно, что в свете последних событий, подписания соглашений с Россией, э, наш президент Янукович Виктор Федорович подписал. Надеемся на то, что отрасль машиностроительная все-таки выйдет из кризисного такого состояния, и наши ребята, наши рабочие руки наших ребят, токарей, фрезеровщиков, электриков, газосварщиков будут очень уже востребованы на предприятии. наверное, мы дождемся до такого, э, такого времени, когда действительно будут за нашими рабочими руками стоять в очередь работодатели уже с заводов. Все, что оточено в світі, на свете, плывая на качество нашего В последние десятилетия в наш побут вошли вышки мобильного связку. На самом деле, те вышки, которые сегодня стоят, люди многие, может, и видят их в окна свои, да, но не обращают на них внимания. Но есть такие случаи, например, которые вот в Херсоне буквально поставили вышку и весь подъезд, скажем так, вымер, грубо говоря. То есть тот раком заболел, то, тут там еще какие-то моменты. И здесь достаточно серьезная проблема. И при том, у человека появляется проблема, он не знает, от чего они появляются. И у меня таких очень много факторов. И люди даже ко мне обращаются за помощью. Это помогите, это у меня там раковый больной. Я говорю, а где он живет? А что у него в окне? То есть начинаю уже говорить о, о том, что вокруг этого человека не то, что он даже есть иногда. Да? То есть, а то, что вокруг человека, человек потом начинает обращать внимание, ага, да, действительно, мне там то-то, то-то, то-то. И некоторые люди даже переезжают в село и потом нормально себя чувствуют, на удивление. То есть, вот это, эти вещи, как бы, они помогают иногда вот этим людям, которые, например, болели раком, потому что убирается причина в данном случае. И Тут такой комплекс как питание, свежий воздух и э, отсутствие вышек имеет огромное значение. Есть такой фактор, что в оптимальности и ее действительно нужно ставить и э, на каком расстоянии от жилого дома, каким образом она должна расположена, то есть вот эти факторы оптимального расставления этих вышек, чтобы они как можно меньше влияли на людей, вот он как бы не учитывается. Тоже давайте поглянем на досвід других стран. В Германии в законодательстве подписан такой вопрос, что нужно ставить вышки таким образом, чтобы они как можно меньше влияли на человека. И как бы там эти все вопросы контролируются. Хотя тоже есть ну, как бы разные моменты, но видно, что в тех государствах, где государство об этом заботится, то в принципе это каким-то образом функционирует ну, более лучше. Я не скажу, что идеально, потому что там тоже есть свои проблемы, но... Просто об этом нужно знать, об этом нужно знать параметры. Например, есть такой институт биологического строительства в Германии, который вместе с международными инстанциями такие как ЮНЕСКО, они разработали такие параметры, биологические показатели, что вредно для человека, что не вредно именно вот в плане высокочастотных волн, магнитных волн и электросмока, то есть электромагнитных волн. И эти параметры, они соблюдаются, скажем так, в именно биологическом строительстве, на них очень серьезно обращают внимание. И даже есть такая медицина, медицина называется окружающей средой, люди определяют, каким образом обезопасить человека от внешних влияний и выдается рекомендации. И иногда, когда не может уже помочь ни врач, ни питание, там, он уже очень много мер человек принимает, он берет вот этот фактор мешающий, да, один из факторов, или электросмог, или магнитное поле какое-то, или то, что от вышек идет именно высокочастотная нагрузка на человека, то тогда человек почему-то начинает выздоравливать и без всяких лишних препаратов и всего остального прочего. Купуючи житло, озерниться або погляньте на инфраструктуру, что находится поряд. Человек может не подозревать, почему ну, такие вот случаи получаются, потому что иммунная система, на самом деле, она при этих воздействиях начинает очень серьезно работать работать в плане защиты. И поэтому у человека начинают нажиматься мышцы, нажиматься какие-то вот каналы энергетические. То есть организм начинает защищаться. Тема биологичного будинства вошла в жизнь народов европейских держав. Украине до поки не популярна. Потому что, во-первых, под нее на Украине не подводится научная база, то есть институты не работают в данном направлении. Есть люди отдельные, которые строят ну, себе или эко-деревни, или родовые земли они имеют. Но, к сожалению, они не всегда учитывают вот эти факторы по биологическому строительству и не совсем глубоко понимают вот в этих вещах. Но это все равно много лучший вариант, чем когда человек живет в городе и на него воздействует огромное количество факторов. Эти факторы можно минимизировать, но для этого нужно знание, которое, к сожалению, на сегодняшний день нет. Я постепенно пришел к биологическому строительству, потому что я хочу качественно жить и иметь нормальную светлую голову. Я хочу прожить нормальное количество лет. Я хочу жить качественно и вот для того, чтобы это качество усовершенствовать, для этого как бы нужно учитывать как можно большее количество факторов, влияющих на жизнь человека. Влияет питание, влияет среда, где он живет. То есть есть внутренние факторы, есть внешние факторы. Внутренние факторы очень многие учитывают, а внешние факторы очень мало людей учитывают. Вот им не видно эту волну, но, наверное, она на мне не воздействует. Но голова болит, наверное, таблетку упью, оно пройдет. А вот действительно на сегодняшний день сложно людям, и вряд ли у какого-то больного спросят, а где ты живешь, а что у тебя за окном, а что у тебя возле кровати. Когда человек, например, спит, возле него проходит электрический провод, а он в это время как бы не на земле стоит, он горизонтальное положение имеет. Поэтому через него проходит, может, топ просто, даже если шнур добудет. будет на метр от него, через него ток может проходить. Естественно, он спит, а иммунная система работает на защиту. И он не может расслабиться, он не может, он может заснуть или там тревожно спит. И он не знает от чего, но они не отдыхает и, соответственно, получается, один фактор на, накладывается на другой. До новорічних та різдвяних свят Каховська Ліга КВК підготувала для жителів області та гостей міста сюрприз, товариський матч між двома командами, шимилівські квартиранти та все нормально. Остання команда утворилась на день закоханих 2013 року, і за такий короткий час стала улюблених цих городян. Тож сьогодні зібралось на цей захід чимало шанувальників як команди, так і клубу веселих і винахідливих. Вони сьогодні нас порадують дуже класними і прикольними шутками. Мені взагалі подобається позитивне настроєння. Я всіх прихожу КВН никогда, ну никогда его не пропускаю. А ось участники команды «Все нормально», которые начинают на сцене велике артистичное майбутнє и дарующий сетковый настрой всем. Вначале мы дебютировали в Каховской лиге КВН, а потом начали выступать в Николаевской лиге КВН «Будильник». Сейчас уже по итогам игры дошли до финала. Финал у нас будет в январе. У нас демократия в команде, самостоятельно пишем юмор, подбираем реквизит, репетируем сопоставляем музыку и выходим на сцену. А рік тому участники команды все нормально, распорчилось гастрольное и веселое життя У нас есть спонсор народный депутат Украины Михаил Панащенко. да, он нам дает поддержку в плане организации поездок, то бишь покупка реквизита, аренда автобуса, проживание на том месте, куда мы приезжаем, это, конечно, большой плюс для нас, потому что коллектив 9 человек привезти, увезти это накладная вещь. За каждым выступом на этой сцене, чи то жартом, реалии нашего сучасного жизни. В основном идеи рождаются на репетициях. Берем тему, начинаем ее обсуждать, дополнять ее юмором, и уже потом получается готовая миниатюра, которая уже видим на сцене. Участь в Кавыковских розвагах – это не только выступы на великих или маленьких сценах, это и наполняет дозвілля молоди особливим змістом. Мне нравится сцена. Хочу быть актером. Известным, но не знаю, как получится. Хочу поступить в этом году в театральное. И выбрал КВН, потому что здесь можно развиваться в целях актера. Вот. Тем более импровизации, все проще такое. Пишем сценарий. Это как-то коротает наши будни молодежные. Мы что-то делаем, мы, мы помогаем чем-то городу. Если людям это нравится, то мы, мы только из этого счастливы. Мне нравится дарить улыбки со сцены, мне нравятся аплодисменты, мне нравится, когда люди видят что-то смешное в обыденных ситуациях. Ну, в общем, мне нравится, когда люди улыбаются. Саме КВК дает им поштук до розвитку, до усведомления себе по-новому. Это весело, задорно, это дает новую путевку в жизнь, и это всегда возможность достичь чего-то больше. Но мне нравится смешить людей, дарить им радость, улыбки ну, как бы позитивные эмоции. Чтобы занять как-то все время свободное. И вообще, ну, с детства с КВН всегда нравилось. Поэтому хотелось, ну, хочется такого же самого добиться, как и остальные. Серед участников команды все нормально, есть и представницы женочей стати. Одна из них – Олена Чистякова. В КВН получаешь очень массу позитивных эмоций, и эти же эмоции даришь людям. Это классно. Новоречные теории Диани Святачи, мало жартов и святковых. Наши классные ребятки. Ну, веселые, активные. И вообще за своих нужно болеть и своих нужно поддерживать. Уже третий раз прихожу, но у них веселые шутки. Веселые ребята, очень нравится. Можливо, сцена на Каховской земле подарует этим юным артистам великое майбутнє. А пока они будут планы на найближчий час. Перспективу. Будем стараться выигрывать, будем стараться смешить, радовать зрителей. Пожалуй, это главная задача Ковенской команды. Любовь. Вітаю вас, Михайло. Обираючи навчальний вуз або обираючись контрактну чи бюджетну форму навчання, на що потрібно звертати увагу? Особливо якщо це буде навчання за контрактом? Ну, в першу чергу, всі вищі шучебне заведення нашої країни об'язані відповідати определенним требуванням, які прописані в законі України об образованні і законі України об вищому образованні. То есть все высшие учебные заведения, будь то государственные либо коммерческие, обязаны иметь лицензию государственную, а также государственную аккредитацию, то есть определенного уровня. Их всего четыре уровня аккредитации. Да? Если уже вы выбрали коммерческий вуз, перед подписанием договора с этим вузом попросите у представителей вуза придавить лицензию, а также государственную аккредитацию. Кроме того, необходимо уточнить информацию, кто является учредителями данного вуза то есть эта информация открыта, вам обязаны ее предоставить по вашему требованию, так как вы являетесь стороной договора. И третье, это, конечно, обратите внимание, как давно зарегистрирован ВУЗ. То есть чем дольше ВУЗ функционирует на территории нашей страны, тем, скажем, более стабильным он является. Скажите, а если адми... администрация отмовляется на даты певные документы, про что это говорить? Администрация не имеет права, во-первых, отказать в... в предоставлении таких документов. Однако, если вам пред... отказывают в предоставлении этих документов, разворачивайтесь, уходите. В нашей стране сейчас очень много вузов, которые дают широкий спектр образования, поэтому, я думаю, нет проблем выбрать другой вуз по той же специальности. Либо второй еще момент, на что обратите внимание, на сайте Кабинета министров Украины, а также Министерства образования, есть исчерпывающий список всех высших учебных заведений, которые получили лицензию, а также обозначен уровень их аккредитации. Видите, очень мало выпускников, выбравших певный вуз, на третьем курсе дизнаются, что они должны его покинуть. Как так трапилось, что приватный вуз Вузи, деякі не маючи права на якусь спеціальність, обирали до себе абітурієнтів. Запрошували на навчання. Вузи для того, щоб обучати определенної спеціальності, довгі мати определен опять же говорюсь. государственную аккредитацию именно по этой специальности, на которую набирают э, абитуриентов. То есть если ВУЗ не имеет аккредитации по этой специальности, соответственно, он нарушает законодательство действующей Украины. Михаил, вы юрий, скажите, выбирая контрактную форму навчання в приватном ВУЗе, на что потребно обратить увагу в угоде? Определенного типового договора не существует. То есть каждый ВУЗ на свое усмотрение, право такое не имеет, составляет, вносит определенные пункты в, таки, в такие договора. Самое главное, на что надо обратить внимание, то есть это специальность, э, Должна быть прописана специальность и уровень аккредитации и уровень образования, который получает абитуриент, то есть либо магистр, специалист, либо бакалавр. Должна быть прописана четко. Кроме того, самое главное, должна быть прописана стоимость обучения, то есть за весь период обучения. Однако вузы, скажем так, уходя... Вот требования закона Украины про высшее образование, о запрете изменения стоимости образования, заключать просто договор не на весь срок, а скажем, там на год, либо на полгода, либо на часть времени образования. После этого, продлевая договор, они имеют право, конечно, уже изменить стоимость обучения. Скажите, они порушают закон? Но тут смотрите какой момент. Если уже договор был заключен, скажем, на 5 лет обучения, была фиксированная стоимость обучения обозначена и абитуриент либо его представители внесли эту полную сумму сразу, тогда вуз не имеет права поднимать эту цену, даже с учетом уровня инфляции, на которую скажем так, представители вуза ссылаются. То есть не имеет права поднимать. Однако, если был договор, скажем, каждый год заключается, перезаключается, тогда там фиксируется сумма только за этот текущий год, либо этот семестр текущий, либо полугодия. Державные навчальні заклады, высшие навчальні заклады теж имеют навчання за контракт. Но есть какие-то особенности, укладаючи угоду? В принципе, контрактная форма обучения, что в коммерческом вузе, что в государственном, особой разницы не имеет. То есть контракт есть контракт, есть контракт, есть, контракт, есть две стороны, абитуриент и вуз, и две стороны обязаны придерживаться этих условий. Высшее учебное заведение государственного типа отличается от контрактных только тем, в основном, что подчиняется непосредственно да, Кабинету министров Украины, а также обязаны на первый курс принимать 51% бюджетников. Скажи, чи повинно в прописывается прописываться первое рабочее место? Че це не є умовою Че за бажанням. Это, это не, не является обязательным условием так как, скажем, коммерческий вуз не обязан после предоставления вот, э, диплома, да, полного курса обучения, прохождения абитуриентами, студента, вернее, представлять им рабочее место. Такая обязанность лежит только на государственных э, вузах, да, и то определенных тоже направлений. И это все прописано в... То есть э, вузы, которые набирают э, абитуриентов по госзаказу. То есть непосредственно существует госзаказ на определенной специальности, после этого э, студент обязан отработать на государство, по своей специальности определенное количество лет. Скажите, Михаил, а что вы заканчивали? Я закінчил Херсонский юридический институт Национального университета внутренних дел Украины. Ну тогда за экономионного питания складно было найти первое свое рабочее место. Я его не искал, скажем так, это был госзаказ. Я на бюджете учился, мне сразу определили в органах внутренних дел, в областном управлении внутренних дел на Кирова 4. А на цьому все це була тема для обговорення. З вами була я, Лідія Григорєва. Сьогодні в телепрограмі ми говорили лише про найактуальніші теми нашого суспільства. Залишайтесь і надалі з телеканалом Скіфія. Хай вам щастить. Побачимось.